принимавшиеся нами усилия, на самом деле спрашивают, почему война, да? все-таки это была какая-то, скорее всего, все-таки капля в море, капля в море того, что это было очень, это было все этого было очень достаточно того, что мы делали. Это я, я могу сказать, что мы делали мало, мы делали недостаточно для того, чтобы как-то изменить культурный ландшафт. Потому что культурный ландшафт очень сложный в Донбассе, очень сложный бэкграунд вообще, в принципе. Огромное количество каких-то ментальных травм, которые осталось у населения там. Потому что это индустриальный регион, который не имеет глубоких культурных традиций. Да, его действительно очень сложно любить, и вот, собственно, обрушение вот этого, индустри... как бы индустрия составляла какой-то нерв, вообще, в принципе, существования, бытия людей. И после того, как произошла деиндустриализация в 90-е годы, население Донбасса очень сильно фрустрировано. Мы, собственно, я могу сказать про нашу организацию, мы делали, мы попытались как бы сделать да, такой прыжок сразу вот из этого, попытались найти какие-то сильные стороны вот в этой ситуации, вот этой растерянности вот этого такого. То есть мы попытались сделать пост-индастриал на этом довольно-таки шатком фундаменте. И. и получалось это мы вряд ли бы могли изменить кардинальную ситуацию, но, по крайней мере, мы попытались это сделать. И это уже э, э, те люди, которые были, э, скажем так, среда, которую нам удалось организовать, это уже на самом деле определенный шаг вперед был сделан. Разумеется, э, реакционная инерция, она большая, и она остается, вот сейчас она как бы торжествует, то есть, с одной стороны, это в некотором смысле наше поражение, но с другой стороны, это объективная реальность, с которой сложно как бы, спорить. Ну вот как-то примерно так я вижу, Алексей, я думаю, может дополнить много